ж, начнем плетение. Я выбрала серединочку из 7 стоечек. Вот 7 штучек тут и 7 тут штучек. Все стоечки у меня соединены попарно вот здесь вот. Ну, из 2 трубочек я сделала соединение. Ну, методом наращивания, я думаю, не стоит показывать, как я это сделала. Это и так понятно, элементарно. Берется скруточка, срезается под уголочком и вкручивается в широкий край. И так 7 штучек я сделала. Полоса моя, значит, 10 из 10 сантиметров накручена трубочка, из полосы 10 сантиметров. На спицу 1,2. Обработала я, значит, сперва покрашены мои трубочки самоваренной морилкой из коры дуба. И обработала дюфа плюс вода 1 к 1. Ночью они отлежались у меня в морозилочке, и вот я приступаю к плетению. Так, подготовила я для серединочки 7 и 7 по 2 трубочки соединенных. Серединка будет у меня такая. Значит, там, где у меня состыковочка, я это накрываю. Накрываю, а здесь немножечко отступаю, чтобы плетением это все, вот эта вот часть от центра отступаем, потому что видно будет, вот у нас вот эта вот часть будет видна. Беру 2 рабочие трубочки. Так как у нас состоит 10 сантиметров полоса для скрутки трубочки, обязательно нужно отрезать край, потому что много полого будет некрасивое плетение, будет вот много мягкости здесь. Отрезаю я, опять же, еще раз повторяю, где-то 0,8 миллиметра, ну не сантиметр, где-то вот так вот. И получается, сюда я теперь буду капать клей, вот уже сюда, не вот в эту, где, а в отрезанную. И так можете подготовить себе заранее, отрезать все вот эти вот, где широкий край, ну, чтобы на это не тратить время. Вот. Так, делаю вторую трубочку, я срезаю там, где скрутка, чтобы сделать петельку. Вот делаю под острым углом и делаем петелечку. Делаю я петельку. Вкручиваю. И петелечка. Это у нас начало плетения будет. Так, установила я. Все, и иду оплетать. Оплетаем мы веревочкой из 2. Веревочкой по кругу. Возьму в ручки, мне так не очень удобно плести на столе, я в руках. Возьму в руки. Так, здесь я уже буду наращивать. Пока что я все расправлю. Так. Все, наращиваем. Так, веревочка из 2 я самостоятельно проплела 4 ряда. И сейчас мне нужно разделить мои стоечки. Ну, я предварительно отмечаю, что у нас здесь будет начало и окончание ряда булавочкой, как всегда. Вы можете просто подогнуть, кто-то подгибает вот так вот трубочку и потом себе примечает, что здесь у него начало и заканчивание. Так удобно просто поступать. Так, разделяем наши стоечки. Так как у нас здесь 7 стоечек, я 2 вывожу по сторонам и оставляю здесь в центре 3 рабочие стоечки. И оплетаю их той же веревочкой из 2. Оплетаем.
по кругу. Можете шилом, но мне пока что все удобно и пока рукой. Можно шилом. Шилом или толстой спицей вот так вот подступаете. Вот так и вот так. Все, оплетаем по кругу. Все, проплетаем. Так, проплетя 5 рядов веревочкой из 2, вот смотрите, 5 рядов до булавочки, начало и заканчивание ряда. Теперь мне нужно вот эти тройные стоечки, я еще планирую тоже развести в стороны и оплести каждую по одной. А эти двойные так и плетем, так и плетем. Вот смотрите, какой у меня сейчас вид имеет. Здесь все равно пошире получается, а эти вместе поуже получились. Вот. И эти тройные сейчас везде я соединю и по одной их оплету. Плетем. Так. Вот так вот разделяем. Здесь укладываем, прижимая получше, чтобы оно село, не было там никаких пустот таких. Вот. А эти 2 вместе оплетаем. 2 вместе. Так. Сейчас я наращу. Наращивание за стоечкой. Так, здесь у меня уже клей капнул. Я заранее всегда так несколько штучек 8 так вот капаю, и удобно тогда быстро работать. Но предварительно кончик отрезаем. Это же 10-сантиметровая у нас полоса. Там много широкого края и будет пустота. Я уже рассказывала. Так, все, разъединяем наши стоечки и оплетаем. Так, оплетаем самостоятельно. Не буду тратить ваше время. Потом включусь, покажу, что дальше. Так. Плетем мы согласно выкройке. Вы вот берете ту тарелочку, которую вы хотите, чтобы у вас помещалась на нашу подставку. Обводите ее. Я еще планирую, чтобы загибка, вот внутренняя часть, да, у меня будет вот донышко такое. А уклон, вот, чтобы на 1,5 сантиметра или на 2 даже был вот покатый такой вот был. Ну, все поэтому поймете. Так, мы плетем по первому радиусу. Мой радиус составляет 29,5 сантиметров. Но это не важно. Это вы себе определяете согласно вашей тарелочке. Так, вот и постоянно я буду вот примерно прикладывать, чтобы я не сбивалась с нужного мне радиуса. Доплела до него. Так, проплела я, значит, после того, как разделила свои тройные стоечки по одной, я проплела 3 ряда. Теперь я разделю и эти двойные стоечки тоже по одной. Вот я дошла до начала ряда и заканчивания ряда. Вот с этой я и начну разделять, по одной оплетать. Но там, где уже есть по одной, я вставлю стоечки. Предварительно я там, где скрутка, обрезала на уголочек. И вставлю шилом немножечко, сделаю кармашек и вставлю, чтобы были у меня двойные стоечки. Вот так вот аккуратно вставляю. Ну, вставляйте желательно с одной стороны. Вот если выбрали вы по правую сторону, то по правую сторону все по кругу и вставляйте, чтобы у вас асимметричность все-таки была. Вот. И так вот вставим здесь, добавим будет двойные стоечки. Эти оплетаем. Сейчас я вам покажу. Разделяем. Те, которые у нас остались не разделены, двойные стоечки. В этом ряду мы их разделяем пополам. Вот, и оплетаем по одной. По одной. Здесь уже у нас добавлены, здесь пойдут 2. По 2. И так вы самостоятельно раздвигаете вот эти двойные, а эти однойные
мы добавим стоечки. Так, оплела я, разделяя двойные стоечки, еще 3 ряда. И теперь в этом ряду, я в следующем 4-м ряду, вот эти, которые остались у нас по одной теперь стоечке, я все их добавлю, удвою все, чтобы уже у меня все пошли потом двойные стоечки. Точно так же, как я ранее показывала. Все очень просто. Все, добавляем самостоятельно. Я проплела нужный мне диаметр. Вот у меня выкройка моя, по ней я и ориентировалась. Нужный мне диаметр я проплела. Теперь мне нужно поднять все стоечки. Я беру шило, мою стоечку, и вот так вот его шило огибаю стоечками. Аккуратненько. Все стоечки я поднимаю кверху. Затем веревочкой из 2 я проплету еще ряда 3, зафиксировав уже кверху мои стойки, но не под 90 градусов к плетению, а вот сейчас я вам покажу плетение. Вот я хочу, чтобы было вот немножечко оно шире в эту сторону, вот сюда, вот так вот где-то, вот так. Все, и веревочкой из 2 3 ряда где-то я проплету. Так, я проплела не 3, а все-таки 4 ряда с поднятыми стоечками. Вот теперь что у меня получилось. Смотрите, я для вот этой вот тарелочки плету. Почему я сделала немножечко под углом стоечки? Чтобы у меня вот тарелочка, вот форма ее, чтобы легла вот так вот, чтобы не мешали стоечки, мое изделие, чтобы ей не мешало. И просто вывела свои хвостички сюда. Все. Теперь я подрежу свои стоечки вровень с плетением. И можно вставить по 3 стоечки более влажными. Я буду сделать загибку. По 3 стоечки для загибки вставлю. Так, обрезав все стоечки, я установила на возвышенность круг здоровья. Вот здесь круг здоровья, у меня все вращается, мне так удобно. На возвышенность, так как трубочки у нас будут опускаться вниз, и нам нужно, чтобы здесь было у нас для них место. Все, подрезала я свои стоечки, наращиваю по 3 новых, влажных, хорошо увлажненных стоечек, но без лески. Посмотрим, что без лески у меня получится. Так, и следом я одеваю коктейльные трубочки, чтобы не было пересушивания. Значит, я вам покажу, как я наращиваю. Одну только, чтобы не тратить опять же время. Делаю кармашек, капаю туда клей ПВА. Вставляю. По левую сторону я сделала кармашек. Теперь я между стоечками, так как у нас там были двойные стоечки, между стоечками, тоже капнула туда клея. И вставляю между ними трубочку туда. Все. И поверх я отодвигаю еще вот поверх вот этой вот трубочки, пенечка, который еще одну ложу, ну, на нее, не между уже ничем, а на нее. И так я наращиваю все свои стоечки. Итак, начнем загибку. Не знаю, сразу скажу, не знаю название этой загибки, но она, ну, красивая коса. Я не знаю. Если кто-то знает, напишите, пожалуйста, в комментариях, я подпишу свою эту загибку. Значит, смотрим. Она делается в 3 этапа. Первый этап. Берем любую стоечку, вот 3 наших стоечки, и заводим за следующую стоечку. Берем эту стоечку, заводим за рядом стоящую стоечку.
Следующую стоечку. Вот здесь вот я пальчиками немного так поддерживаю, чтобы мягко все ложилось. И заводим. И так по кругу делаем. Поступаем со всеми стоечками. Заводим. Так, коктейльные трубочки я уже сниму. И тоже все так по кругу заведу. Делаем самостоятельно. Так, подошла я к началу ряда. И все, завожу по узору. По одной сделаем. Все, теперь надо аккуратно расправить, проверить. Везде одинаково это все было. Высота всех изгибов была одинаковой. Все по кругу проверим. Все выставим. Трубочки уже можно снять. И работаем теперь достаточно быстро, чтобы наши трубочки не подсыхали. Все, первый этап мы сделали нашей загибки. Так, все. Все. Да, вот уже подошла я. Так, теперь опять же берем с любого места и заводим. Берем одну из тройных стоечек и заводим над стоечками нижними и за вверх. Вот так. Заводим. Поднимаем вверх. Берем крайнюю левую над тремя стоечками и под вот этими. Заводим вверх. Все расправим. Еще раз покажу. Так, здесь лучше сразу делать дугу, чтобы мягенько это все уложилось. Все вот так вот. Вот так вот. Все над и под. И вверх вывели. Крайнюю левую берем. Берем крайнюю левую над и под. Здесь делаем мягкий изгиб. Вот так вот. Так. Поправили. Берем левую. Над и под. Все, теперь самостоятельно делаем до конца. Подошла я к завершению и показываю вам, как этот ряд состыковываем мы. Так, берем левую за стоечками тремя и вот сюда заводим. Вот сюда. Одну, вторую, третью. Берем оставшиеся наших 3 прутика за и вот сюда нам надо завести. Так, где моя спица? Вот сюда нам нужно завести, вывести. Вот так. Вот так. Сейчас спицей все поможем. Вот так. Вот так они должны смотреть. По одной опять же. Немножечко делаем заломчик. И выводим. Все, подтягиваем. Вторую. Круглогубцами помогаем, чтобы она пошла в нужном нам направлении. И выводим.
Подвинем кармашек заранее. Заводим следующую нашу. Вывели. Все проверяем. Все, состыковали мы ряд. Все проверяем. Весь ряд. Чтобы у нас везде было одинаково. Так. Так. И теперь, что мы делаем дальше? Третий наш этап. Берем опять же любые наши стоечки тройные. Делаем спицей такой кармашек под вот сюда вот. И заводим по одной каждую стоечку. Можно взять круглогубцы. Вообще можно заранее подрезать, и будет так легче. Подрезаем немножечко выше, нежели нижняя вот та третья трубочка. Вот так вот. И просовываем круглогубцы и по одной выводим. Захватили одну, вывели вторую, аккуратненько вывели. Все делаем аккуратненько. Так, захватили, вывели. Поправили. Следующее берем. Так, здесь немножечко надо направление. Вот так вот выдерживаем. Вот так. Все. Здесь опять же вот так вот оно будет находиться. Вот подрезаю я чуть выше, нежели вот эта вот трубочка третья, нижняя самая, чуть-чуть выше. И все, подрезала я. И точно так же заправляю. Сделаем спицей карманчик. Карманчик. Круглогубцами помогаем и снизу. Вот так вот. Захватили один хвостик, вывели. Захватили второй хвостик, выводим. И третий. Вот. Все, теперь самостоятельно до конца ряда мы делаем. Я самостоятельно, и вы самостоятельно. Я не трачу ваше время. Все, косичку я проплела. Оставила один последний хвостик. Я его тоже вам покажу, как всегда, в конце. Ну, тут ничего сложного, как и все. Хвостики заправляем. Так, подрезаем. Подрезаем. И под вот эти вот вставляем. Аккуратненько заводим круглогубцы. И по одной начинаем с нижней. Круглогубцы я подвела, захватила, подтянула. Подвела, захватила, подтянула. Подвела. Вот так следующую, последнюю, третью забрала. Вывела вниз. Теперь поправляем. Вот так вот, чтобы по узору все шло ровно. Можно где-то спицей поправить. Вот так выводим ровненько. Вот. Так, все. Теперь наша задача всю ее проверить. Всю проверим, чтобы одинаково везде изгибы были. Где-то подтянем. В общем, уложить нужно. Уложить все. Вот видите, здесь немножечко надо в сторону потянуть, ну, чтобы вот направление выдерживалось. Тогда она в общем выглядит
ровненько, одинаково везде. Так, все проверяем. И как вам нравится? Нравится вам, чтобы она немножечко вот уходила вот так вот, вот так вот? Я хочу, чтобы она была более-менее вот так ровнее. И я вот поправлю. Немножечко вот так вот поправлю. Все вот так проправлю. Так, теперь мне нужно наше изделие, чтобы высохло. Это где-то на следующий день, ну сутки, да, надо нам. Вот. И тогда я буду вам плести, показывать, что я ножку, как я ножку делаю. Вот. Все, ждем, чтобы высохло. Так, прошли сутки, подсох наш край, вся корзиночка наша подсохла, подставочка. Вот это ее верх, лицо. Так, переворачиваем, значит, на эту сторону, делаем ножки. Я запланировала у этой подставки ножки. Вот такие ножки. Как я их, значит, сделала. Собранные ветки. Я очистила от коры. Подшкурила красиво. Затем скрыла морилкой, той же, которой я красила трубочки, чтобы это же все в тон было, в цвет. Вот. Дважды вскрывала морилкой, чтобы цвет такой был насыщенный. Потом скрыла лаком. Предварительно они у меня подрезаны под углом, чтобы вот когда вот лежит ножка вот так вот, я буду делать не строго ее вот 90 градусов к нашей корзине. Ну, можно сделать и 90, как вот вам угодно. А я захотела вот так. И поэтому мне здесь пришлось тоже вот так вот наискосочек подпиливать ножки, чтобы они легли потом на поверхность ровненько. И так на горячий пистолет нам нужно приклеить наши ножки. На 4 стороны. Значит, тут все просто. Вот тройные стоечки, по ним я и буду ориентироваться. Где-то на расстоянии, сейчас вам скажу, где-то 7 сантиметров от центра они будут все находиться. Так, я сейчас булавочками намечу эти линии, чтобы у нас все было ровно. Так, 7 сантиметров центр. Выбираем вот наш центр. Вот здесь вот будет ножка наша одна. И здесь. Вот здесь. Булавочка прям туда, между трубочек. А это не хочет. Так, следующую. Так, 7 сантиметров сюда. И 7 сантиметров сюда. Так, что-то моя булавочка где-то заделась. Ладно. Ладно, мы отметим вот здесь вот. Вот я спицы здесь поставлю пока и все. На пистолет я, на горячий пистолет, значит, клеим. Так, разогрели мы его и обильно так наносим. Так, еще раз я проверю расстояние, так как здесь булавочки нет. Так, вот центральная трубочка. Все. Вот здесь. Устанавливаем. Все, немножечко подождем, пусть зафиксируется. Вот так. Так, следующую берем ножку. Тоже обильненько смазываем ее клеем, горячим пистолетом, горячий клей. Вынимаем булавочку. Вот ровненько. Выдерживаем расстояние одинаковое. Ну, если вы ошиблись, опять же, можно ее убрать, пока еще все теплое, переделать.
Но линейкой обязательно все проверяйте. Так, все правильно. Все правильно. Так, я приклею еще 2 ножки. И буду потом еще между ними вставлять стоечки. Значит, по 2 стоечки двойных еще я сделаю вот такие кармашки. И вставлю здесь по 2 стоечки еще. Так, начинаем оплетать наши теперь ножки. Ну, я установила уже без вас стоечки по 2. Вы стараетесь так вот поглубже их туда вот как можно поглубже вставить. Итак, берем 2 рабочие наши трубочки. И смотрите, начинаем мы с ножки. Вот берем нашу ножку. Вот, уложили на нее одну трубочку, примнули. Следующую внахлёст на нее, примнули. И берем только одной. Нижний я возьму, нижний. Моя задача сейчас оплести вот нашу, вот здесь вот ножку, чтобы не было видно ни клея, ни состыковки. Вот просто я обвожу вокруг. И накрываю, вот здесь вот, смотрите. Накрываю все хвостики. Так, еще раз, все у меня разбежалось, пока я тут заводила камеру. Вот так вот накрываем. Все, вот я накрыла. Можно клея, конечно, будет так надежнее сюда накапать клея. Так надо и поступить. Вот так вот. Так, и все, с клеем будет, конечно, понадежнее. И наверх тоже капнем клеем. Так, все, теперь мы накрываем. Вот. И идем здесь уже оплетать веревочкой из 2 наши ножки. Пошли оплетать. Немножко тоже выдерживаем вот этот же градус, который и наши деревянные ножки. Все вот так. Вот так выставляем их. Так, здесь немножечко еще подержим пальчиком, чтобы зафиксировать клей. Так. Заводим за плетение наши, за ножку нашей трубочки. Так, вот здесь я сделаю так. И тоже обведу нашу ножку. Вот так вот. Охватив ее трубочкой. Вот. Так, я покажу сейчас, вот как это выглядит. Вот так. Так, здесь нужно мне наращивание сделать обеих трубочек, чтобы это все было изнутри. Обе трубочки сейчас нарастим. Так, вот в этом месте и в этом. Промазываем трубочки. Вкрутила. И эту же вкрутила. Так, оплетаем, обводим, вернее, обводим. Так, со всех сторон посмотрели. Все. Теперь нам задача наша эти теперь стоечки тоже веревочкой из 2 оплести. Так.
Все. И выставляем их, опять же выставляем ровненько. Вот. Так, мне, конечно, вам ракурс, но я вам буду каждый раз приподнимать и показывать, что у меня здесь получается. Так, заводим теперь за плетение обе трубочки. Одну из них оплетаем, обводим, вот так вот, обводим. Так, вот эту я сейчас в этом месте наращиваю, чтобы это было за ножкой изнутри выглядело. Так, клеем у меня уже здесь промазана трубочка, я ее вкручиваю. Ой, так. Все. Так, и вот эти теперь следующие наши стоечки я оплетаю веревочкой из двух. Веревочка из двух. Стараемся их выдерживать все. Первый ряд. Так, эти заводим сюда. Здесь надо нарастить трубочку. Капаем клей. И наращиваем, вкручиваем. Так, заводим за ножку, и так одну из трубочек огибаем. Вот. Так, вниз пойдет она, чтобы накрыть ее. Она была больше возле. Так, вам не видно? Но тут задача ясна, чтобы наши все обвивания вокруг ножки были чем ближе к поверхности корзины. Так, здесь тоже я сейчас сделаю наращивание вот в этом месте. Вы можете, конечно, выбрать свой метод оплетания. Ну, наша задача, чтобы это выглядело аккуратно. Так, оплетаем веревочкой из двух. Так, подошли мы к началу. И здесь я миную свою ножку. Все, мы ее закрыли. В принципе, мы можем ее не обвивать больше. Вот так мы ее просто, смотрите, я сделала пустую, как будто стоечка, но пустую я ее обвела. Так, вот так теперь. Так, прижимаем наше плетение к основанию. Так, здесь мне надо сделать наращивание обеих трубочек. Вкручиваем. Так, вкрутили одну. И вторую. Поглубже. Так, делаем как пустую. Вот здесь вот так вот. И пошли дальше оплетать. Выставляем наши стоечки.
прижимая их к основанию. Так, веревочка из двух. Прижимаю. Так, сейчас здесь сделаем наращивание. Так, и до конца этот ряд также проплетем. Итак, смотрите, я проплела еще, чтобы еще раз обвести вокруг стоечки, так же как первый ряд. И еще один ряд потом проплела в холостую, не обводя нашу ножку. И все, теперь обрезала я свои рабочие трубочки и буду закрывать. Обрезала я их так, чтобы они как бы за стоечками были, за ножкой, вот за стоечкой. Значит, как я буду обрезать? Закрывать. Обрезаю я по одной стоечке каждую правую стоечку в уровень сплетения. Каждую правую. Левой стоечкой мы закроем. Мои стоечки влажные, ну такие же влажные, как и рабочие трубочки. Я наращивала стоечки не сухие. Так, обрезали. И смотрите, как поступаем. Берем наш клей ПВА, спица и берем одну из трубочек в любом месте, закрываем. Капаем, значит, по правую сторону от срезанной стоечки мы делаем кармашек, капаем туда клей. Берем нашу левую стоечку и за ней вот так вот, за этой стоечкой, смотрите, как я поступаю, делаю такой вот изломчик и подрезаю где-то вниз, наверное, сантиметр, тоже на уголочек, чтобы это свободно вошла стоечка. Все, я ее накрыла, закрыла. Вот так вот я проверяю, чтобы плетение, мое плетение было плотненько, плотненько, как изделие. Так, следующую берем. То же самое, аж сюда она должна войти. Так, можно даже, если вам пенечек большой, его немного, как в моем случае, подрезаем. Теперь вот это наша задача, вот этой вот стоечки накрыла, чтобы этот пенек, и ушла за эту стоечку в сюда. Здесь мне даже подрезать не надо, просто я делаю кармашек и вставляю, ну, кармашек и капаю туда клей. Все, накрываю, закрываю вот так. Плетение. Немного стоечки уже даже и подсохли, пока я плела. Так, этот пенечек я тоже подрезаю, он мне немного велик, чтобы не торчал. Так, здесь я накрыла, уложила. Все, следующую берем, заводим за, здесь сантиметр и подрезаем. Кармашек делаем. Изначально я сразу подрезаю пенек. Прижимаю я плетение, я хочу, чтобы оно у меня было не свободное. Беру спицу, кармашек делаем, капаем клей ПВА, фиксируем туда. Спицей себе помогаем. Все. И так по кругу мы закроем. Я уже не буду сейчас вам это показывать. По кругу закроем все пенечки вот так. Так, ножки на месте, пеньки закрыты эти. Все.
Все здесь у меня проверено. Смотрите. Ну, я смотрю так и зрительно, чтобы все было одинаково. Все, стоит, вроде оно нормально, устойчиво все. Так, теперь грунтуем. Обильно я заливаю грунтовочкой. Она сохнет сутки. Затем покрываю лаком. Тоже она полное высыхание. Все, покажу готовый результат.